Проснулись почки, оживляя лозы от солнечного света и тепла. А где-то сок струился по березе, тянулась к небу тонкая ветла. Стучали капли короля в фужеры, настойные в дании самой, и дам вели на танец кавалеры, любуясь красотою неземной. Трубил трубач, и кровь лилась в сражениях, и был Арбат спасительный причал. Души и сердца вечное движение солдат победной песней величал. Всем было чуть за 20 или более. Цвела помолодевшая земля, не каждый съел тот пуд прогорклой соли, 100 фронтовых на целый взвод деля. Но в мирной жизни было все иначе. Любовь казалась истиной простой, что все гитары в день победы плачут, вдохнув весны сиреневый настой. Как от вина хмелели чьи-то лица, от мирной жизни после всех тревог затягивались раны по крупицам, колдобины схоженных дорог. И вспоминалось все, что было прежде, в кругу друзей отрадно песни петь и верить той единственной надежде, чтоб не звала трубы походной медь. Пусть по лозе стекает сок на землю и лопаются почки на заре людским мольбам. Господь Всевышний, внемли, не дай же вновь пожарищем гореть. Не каждому дано согреть нам душу, в ошибках грешных нет еще вины, чтоб мы друг друга научились слушать, дай, Господи, вселенской тишины. И пусть кавалергарда век недолог, все песни окуджавы, как пароль, назло смертям, откинув звездный полог, к нам с фронта возвращается король.